Триває Вікенд Експрес. Ви дивитесь рубрику мікрофон. Сьогодні запитання дуже банальне. Що ж ви плануєте робити влітку? Відповідайте та плануйте запитувати. Ми приїхали до наших партнерів до Святошиної, ну, Звісно, на супердівішнік. надеемся совмещать приятное с полезным, как всегда. Я собираюсь его сдавать в рабство летом. Сексуальное. Что плануешь работать в литку? Купить плавки. Как всегда, ехать на море с семьей, работать и отдыхать. А еще больше працювать, чем отпочивать? 50 на 50. Ехать на море. Отдыхом. Отдыхать. Работать. Работать, еще раз работать. А как же отпочинок? отпуск, это, конечно, будет немного позже, но всегда работать это... Работа есть работа. Ехать на море отдыхать. Хочу поехать отдохнуть, завести да, курортный роман, провести очень-очень классное лето. Когда в лето лучше отдыхать? В каком месяце? Том, когда у тебя есть возможность. Лучше отдыхать с мая по сентябрь. Вот это самое лучшее время. А, Каждый месяц месяце понемножку. В сентябре. А чему самое у Больше загорелых парней на море. Планирую в июле месяце. думаю, что меня поддержат наши вот украинцы, если мы будем так по-настоящему патриотами. Ехать нужно в Крым. В Газпром. Там хорошо. Я просто так... больше нигде не был. Не да. я... Я в Паторе. А чему самый туды? А... Да, кстати, любимый город, как бы, ну, больше, как бы, я не знаю, куда город ехать, отдыхать и работать. В Ялту. Чему самый мы туда? Потому что там, там родственники. Больше всего мне нравится отдыхать в Ялте. Скоро будет у моего шефа Ялта Ралли. Я работаю в министерстве. И ради этого мой шеф меня отпустил. Ялта? А чему за мной Ялта? Поддержим национального воротника. Наверное, Судак. Там очень хорошее место. Собирается много молодежи. Гурзуф. А чему за мной курзук? Боже, Божью цель миссию, мы на Душакарне. Крыму. Дорогие я встал. Еще. Одесса. Одесса. Еще. Ну и все, больше моря у нас нормального нет. На море. А де самое на море? В Судаке. А чему в Судаке? Ну, потому что. А потому что, что там, что, что там понравилось? Потому что. Я не знаю, можно Алуса, Ялта, все это остальное. Ялту. А что наиболее у летнего отпачинку? Море, или что еще? Что Я думаю, это знакомства, горячие встречи, парни, вечеринки, короткие юбки, высокие каблучки, ну и море, плавание само собой. <laughs> как дополнение. Скажите, а что у летнего отпочинку? Море или еще что-то? Конечно, море, солнце, природа хорошая. Ну и хорошая тусовка. <laughs> у сегодня он где-то ходит. Что вы про это думаете? Мы ходим вместе. Я вместо водителя. <laughs> море. Море – это всегда море. Потому что соль – это ядеревная вуза. Это, это все. Хорошее настроение. Тобто не море? Нет, главное, чтобы было хорошее настроение. Это была рубрика микрофон, Викенд Экспресс, Тревая Дали. Продолжим.